Здорово, братишки, сестренки, а также их родители. В общем, у меня несколько дней не было на связи, потому что я сейчас часто в разъездах в направлении село. И, значит, я только что вчера вечером поздно вернулся из поездки по селам. В общем, я трошки вещей отвез из Киева на хату на свою новую там плитку электрическую трошки там этого самого спальных принадлежностей посуду трошки жатвы потом зиды на село тоже привез оттуда там трошки разные посуды инструмент там топор молоток причем сам смастерил ручку до молотка <laughs> за 5 минут а, а, Поскольку ми переїжджаємо в іюні, зараз я так буду туди навідуватися, на хату. Нічого особа серйозного затівати не буду. Потому що у нас основний ремонт почнеться вже після переїзду. Зараз вот. я там договорився, щоб сімейної картошки взяти. Ми вирішили засадити город трошки. Щоб переїдемо, у нас вже було своє нагороді. Вот. Потім ми договорилися за вигорати город. Відтакіме з'їздили на село в селі. там у нас старая хата, где уже давно никто не живет, але там осталось много интересных вещей, которые мы думаем забрать сюда. Там кое-чего из мебели такое нужное нам. Ну, я прикидывал, чи стоит туда ехать машина, и чи купиться она, чи будет она стоить того, чтобы туда ездить. Чи может стоить просто бэушную купить рядом в Нежине, потому что сейчас мебель тоже можно дешево купить. Получается, там хозяин сейчас доделает документы. Я, конечно, предлагал сразу поехать до нотариуса, чтобы нотариус сказал, что может еще надо сделать. Там такая интересная тема, что, возможно, придется делать оценку, и как, и когда, и сколько времени это займет. А то он и думает, что он сделает этот самый кадастровый номер на землю, и уже все готово. А может оказаться, что еще не все. Но это уже их проблемы, как говорится. Мне это все равно, мне главное, чтобы до июня это все закончить. Хотя, с другой стороны, мне хотелось бы, чтобы сейчас это все сделать до 15 апреля, и чтобы все-таки поехать в поход, который я запланировал. А то у меня, получается, уже один поход сорвался, и сейчас еще второй сорвется. А потом начинаем, можно надеюсь, до 15 апреля картошку мы посадим, и тогда я освобожусь. Потому что мы так не договаривались, чтобы у меня прямо все планы сорвались на этот год. Хотя бы парочку походов надо съездить. Вот, что э, там мы... Ага, и по поводу, значит, насчет покупки дома, там э, у меня там YouTube уже начинает выдавать похожие темы, и нашел такой и интересный э, канал, по-моему, называется «Зеленки на деревне», если я не ошибаюсь. Вот, и там женщина рассказывает про то, как они переехали в Житомирскую область. Ну, вот насчет оформления документа, вот я там посмотрел, потому что я понял, что сейчас всем рулит нотариус. И, никуда вообще не надо ходить, приходишь до нотариуса, и нотариус все там и скажет, и все, и все сделает, все, что надо. В общем, никаких прочих до вертивки застрял там. Бачу на остановке велосипед стоит, бачу такие походные с сумками, и сидит такая тетя из Германии, Вона по нашому ніби-німи, так пару слов питалася. В общем, в итоге, коли я узнав, що з Германии по німецьки з неї. Заговорити. В общем, как ми з нею об'яснилися. Вона рассказала, що прилетіла з Берліна до Києва самолітом, а їде через всю Росію. Она сказала, так і хоче доїхати до Челябинська і може далі, куди вийде, сколько времени, потому що віза только на 3 місяці у неї. Вот, и спрашивала, где можно найти ближайший отель. Ну, я ей объяснил, что бы отель в Патурине, в общем, кое-как. А, а она спрашивала, типа, а что еще я там? Ну, я ей объясняю, что это я ездил на свою родину, что тут мои родители живут, а так я вообще тоже путешествую. Ну, в общем, так всяк. Записал ей, как найти меня в Фейсбуке. Ну, надеюсь, она потом добавится, друзья, когда вернется. Мне интересно, как пройдет ее путешествие там. Вот. В общем, суровая... Немецкая путешественница, которая едет в суровый город Челябинск. Значит, кроме этого, я сейчас уже делаю видео про мою поездку в село. Вот такой небольшой фильмец там на, на полчасика он получится про мою поездку по селам. Ну и как раз долгожданное видео на тему моего заработка в интернете. Просто я уже несколько раз пытался сделать, и там какой-то глюк происходит, вот эта программа, которая записывается с экрана, там какое-то глючное видео, Sony Vegas постоянно с этим видео зависал. Короче, у меня никаких нервов не хватало, вот, уже за месяц третий раз пытаюсь, но вот сегодня вроде что-то получилось, кое-как получится что-то сделать, будет первое пробное видео и из моего, как говорится, нового блога, на тему на тему компьютерных разных делов в общем если так в общем сказать поэтому потому что этот будет блог не только на заработке но и обо всяком прочем в общем надеюсь все это так будет коротенький выпуск подписывайтесь ставьте лайки ждите сегодня эти видео уже не выйдут